А по поводу брата, это второй наш... Я друг против друга, мы играем. Я играл за Львов, он играл за Любера, так мы один раз с ним встречались. Вот это наша вторая встреча. За играешь против брата, какие то поглашки бывают? <laughs> ну, я думаю, нет, потому что на площадке, мне кажется, должны их показывать. Я должен тренеру доказывать, что я тут в команде хорошо играю. Я думаю, что нет. За, за полем, конечно, мы, ну как, это мой брат, а на площадке... Вот такие Как да, тебе нынешний концерт в сравнению с минулым ну, много молодых игроков пришли, которые играли за дубы. Ну, на мой взгляд, немножко слабее стало, потому что опытные игроки поуходили. Э -э остался только вот Артемович, но он не играл два года. И поэтому, как бы, поэтому только слабее стали они. Сейчас я так считаю. Какие задания Это... ставятся перед вами на нынешний сезон? Только первое место и все. У нас мы должны быть только чемпионами и нас проводится финал четырех, Кубка Высшей Лиги, мы должны только первое место занимать, потому что по потенциалу команда очень сильная, и поэтому я думаю, мы должны обыгрывать всех без проблем. Все люди поиграли в супер пол полкоманды, поэтому самые амбициозные цели. Спасибо.